Я вспоминаю наши поездки вот в Казахстан, когда в автобусе ехали первые гармонисты, инструменталисты, в принципе, ничего не значащие, но очень любящие свое дело, гармонь. И мы вот в поездке разговаривали, слушали друг друга. И я помню внимательное отношение вот наших тех первого состава Митрофана, вот как они к Виктору внимательно прислушались. Он там показывал, что-то наяривал, Коля Вивчарук улыбался, после этого сыпались анекдоты. Время такое интересное было. И я должен сказать, вот настоящие артисты, они и здесь, и сейчас, и сегодня этим живут, вот этим настроением, любовью к инструменту. Я, конечно, посмотрел в интернете и посмотрел вашу творческую деятельность, и концерты, и видео, какие-то фрагменты. Я знаю, что у вас есть несколько программ. Есть классическая программа, Да. есть эстрадная программа, есть какая-то авторская программа. То есть вы на концертах вот это синтез делаете всех этих произведений? Или В последнее от зрителя время, да, отходите? то есть получается, и классика звучит виртуозно, и народная музыка виртуозно звучит, и эстрадная музыка, и даже иногда джаз звучит. Вот. То есть то, что публике очень нравится. А когда формировались эти программы еще там 20-25 лет назад, то, конечно, мы делали монопрограммы такие, допустим, звучала зарубежная и отечественная классика. Вот в органном зале еще мы играли. Затем, допустим, музыка уральских композиторов. Вот. А затем программа была «Пояс Победы», там, где все военная тематика была. И Марина пела, и мы играли. Виктор, есть у вас ученики вот по баяну? Да, конечно. Я же 40 лет в академии работал. Вот Лариса, моя ученица, одна из лучших. А вообще у меня выпустилось свыше 100 человек. И около 60 из них стали лауреатами международных и всероссийских конкурсов. То есть... Они сейчас связаны тоже? Да, в основном они все связаны с музыкой. Кто-то работает в культуре, заведующими там клубов, дворцов бывает. И такие, которые с коллективами занимаются и сами играют. То же самое с детьми играют. То есть, ну, буквально единицы бросили, допустим, поменяли профессию, а в основном все играют. Да, как-то вот так вот получается. Послушаем что-нибудь. Ну вот сейчас, кстати говоря, по поводу эстрады, мы очень много играли музыки Бориса Мартьянова. Это наш был выдающийся педагог-аккордеонист. Он, к сожалению, в 1998 году ушел. Умер, а написал он очень много пьес и обработок в эстрадной манере для аккордеона и для дуэта вообще, и для ансамблей различных. Сейчас его обработка прозвучит на тему бразильского композитора Абреу, Зекинья Абреу, бразильский карнавал Тико-Тико. Есть такая популярная мелодия. Вот мы эту мелодию и сыграем в обработке Бориса Мартьянова.
Я вот смотрю на Ларису, думаю, откуда вот она черпает вот этот оптимизм, хорошее настроение. Я думаю, наверное, из общения с малышами. Я уже работаю в детском Да, саду. в детском садике давно. Почти 40 лет. Но с этими малышами просто одно удовольствие. Они все послушные, милые, красивые, умненькие, хорошенькие. И вот в нашем детском саду в течение тоже уже 25 лет существует ансамбль «Ванька-встанька», где дети учатся играть на различных музыкальных инструментах. Ну, это простейшие инструменты: ксилофоны, металлофоны, клавиолы, ударные инструменты. Но и на аккордеонах мы их тоже начинаем учить, на баянах позже. И в нашем репертуаре ансамбля тоже много народной музыки, детской. И вот хотелось бы про одну песню рассказать, которую написал Виталий Абрамович Вольфович для нашего ансамбля еще, наверное, лет 10 назад. Колыбельная, да? «Колыбельная Она так и называется? Челябинску». Челябинску. Написал Челябинску, Виталий Абрамович. Вы для детей ее... Да, мы с детьми ее учим мы как с разными составами. Очень каждый год красивая. меняются, Можем сыграть сейчас, хотите? участники. Давайте, может, споете. Один куплет Один можно, куплет. да? Сыграйте Очень, нам. очень интересно, потому что эту песню никто у нас не слышал и не знает. Она не звучала никогда. Спит родной Челябинск, спит седой Урал. Засыпай скорее, за день ты устал. Я тебя укрою, я тебе спою. Засыпай мой город, баюшки, баю. Спасибо Виталию Абрамовичу за эту песню. Мы ее очень любим и всегда используем на своих выступлениях с детьми.